Привет! Офигеть! Ну ладно, пошли отойдем. А то мы пошли отойдем в зоне риска. Надо просквозить, да? Ну да. Ну все, останавливайся. Мне бы хватило. Самолетики классные. А? Самолетики классные. Я вечером будет новый выброс на YouTube канал, да? Конечно. Нет? Стало? Нет? Нет. Я Настину сумку брали, нафига брали ее? Я ношу ее вот эту. Так они долго там катаются на этой карусели? Сейчас повисну. Нет, чтобы мы туда Настю сдать попробовали бы. А я близко катался, хочешь попробуем? А Настю? Настю некуда. А ну уже потом когда-нибудь. Не последний раз. Это самолетики. Они там пристегивают, а пристегивают? Ну хорошо. Смотри, и пистолеты в самолетиках. А, это типа космические корабли такие летающие. Да. Вон оно что. Эти самолетики. Малыки торкнут по спине. Я начал девать туда, ну, начал. Классные самолеты. Классные самолеты, в прошлый раз похуже были. Те шары классные там идут, и там вот далеко. Тарики несут. Все останавливается. Привет! Классный шарик. Настена! Настя, понравилось? Привет, понравилось?